Ну что, вот наконец в Одессу пришла зима. Настоящая. Русская зима пришла в Одессу. В общем, не знаю, сколько метров видимость, но немного, наверное, метров 200-100, может быть. Снег примерно сантиметров 15-20 в некоторых участках. И это только полдня. В районе 3 часов. Посмотрите, какая метель. Я такого не помню раньше в Одессе, чтобы была такая зима. Что-то невероятное. Машины позастревали. Вот это аллея сквера Победы. Вот видите, что делается, да? Вон машина. Не может объехать автобус. Автобус юзом стал и все, и стоит. И никуда, ни туда, ни сюда. В общем, непонятно, что с погодой происходит, но что-то зима в этом году очень сильная. Очень. Вон идут ребята, закрываются от снега. Видите, что происходит, да? Фу, в такую погоду, конечно, лучше дома сидеть. Но вот я вышел, чтобы снять видео, показать, как оно в Одессе сейчас. Посмотрите, что происходит. Наверное, метров 20. Люди, вот цените, называется погода. Фу, никуда я дальше не пойду, иду домой, потому что ужас просто. Мне еще идти. Вот посмотрите, что творится здесь. Циклон просто. Температура небольшая, в принципе, температура градусов, наверное, 6, минус 6, но учитывая то, что в Одессе море недалеко и влажный воздух, поэтому эта температура, эти минус 6 превращаются, не знаю, в минус 20. Когда я был в Москве, я помню, что там, минус 15-20 это было градусов. Для москвичей это была катастрофа. Хотя я себя чувствовал вполне комфортно. Я говорю, ребята, вам бы в Одессу при температуре вот такой, как сейчас, и при влажном ветре, вы бы почувствовали, что такое, что значит влажность. Поэтому на улице условия просто невыносимые. Я даже думаю, что, наверное, боже какие-то, потому что я здоровый молодой бугай, и мне тяжело, что говорить о пожилых людях. Ничего у него не получится. В общем, не завидно человеку, конечно. Вот такое вам сегодня видео. Мне еще идти до дома. Частный сектор далеко. Такое вам сегодня видео. Сегодня в Одессе настоящая пришла зима. Мне кажется, что даже те, кто хотели куда-то ехать кататься на лыжах, уже не поехать никуда, потому что сейчас, по-моему, лыжня будет здесь, то, что надо. Такой вот, знаете, остановись на лыжи, бери парус, поехали. Я не знаю, с ветерком что говорят.